Доброго дня, це телеканал Соціальна країна у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо обговорювати ситуацію, яка склалася у Донецькій області. У нас в студії Віталій Сізов, громадське телебачення Донеччини. Будемо говорити про вибори, будемо говорити про останні новини із Донецької області, так як ви іменно і зв'язані з нею. Доброго дня. Добрий день. Про вибори. Как прошли выборы? Присутствовали ли вы там? Что видели, какие были нарушения, потому что ну, сейчас эта тема такая животрепещущая? Я бы условно разделил Донецкую область на две, два сектора. Это прифронтовая зона непосредственно, и зона, которая контролируется украинской властью полностью. Там, где контроль украинской власти полностью, там выборы прошли в принципе спокойно. Да, были какие-то нарушения, заявления об этом, есть какие-то сомнительные это. Там процессы, это когда, допустим, в 47-м округе город Славянск победил Юрий Солод муж Натальи Королевская, экс-министра социальной политики, и компанию вел на грани фола, там социальные магазины, раздача какой-то гуманитарной помощи, даже некоторые люди заявляют, что получили деньги от его фонда, то есть у него был фонд «Дорога жизни» назывался, и он шел на выборы под лозунгом «Дорога жизни». Ну, для меня связь очевидна, но, к сожалению, его комментарии получить не удалось, так как он общался с какими-то своими журналистами. Но в целом на Севере оно прошло тихо, и даже вот те, кто участвует в выборах долго, ну, я имею в виду север, это тот, кто, который подконтролен, даже там, которые были раньше в оппозиции, люди, они признают, что жалоб даже меньше, чем в период Януковича было. Uh -huh. То есть, все прошло стабильно, спокойно, без каких-либо эксцессов. В прифронтовых зонах есть проблемы, допустим, округ 45-й, известный, где победил Загильский, это Киевский район Донецка, оккупированного Донецка, это Авдеевка обстреливаемая, и есть Яноватский район, который, он вроде и наш, но ну, украинский, но... Это, по сути, нейтральная территория, там ходят одни, там ходят другие. Но выборов там организовать, то есть на всей этой территории там проживает порядка 150 тысяч избирателей, открыли всего 4 участка где-то, и проголосовало там, по-моему, порядка 2000 человек. Ну, то, но он депутат, да. А насколько он легитимен с такой поддержкой, большой вопрос. Такая же ситуация по округу, если я не ошибаюсь, 54, город Янакиево-ТРС, где открыли всего 12 участков. И, и, и тоже понятно, насколько человек, избранный на 12 участках, может быть легитимным представителем каким-то. И опять же, при, победили представители, скажем, ну, прошлой команды, там Ефим Загильский, а в 1954, вы э, забыл его фамилию, ну, представитель, который работал ранее в структурах, Ю, Юрия Иванющенко, вот этого, которого в СМИ называли Юрий Янакиевский. При этом там отследить, как голосовали на этих четырех участках, невозможно. На 12 в этой прифронтовой зоне СМИ не было практически. Окружные избирательные комиссии переносились то туда, то сюда. Даже сами кандидаты иногда не знали, где находится окружная комиссия. А если брать юг области прифронтовой, ну и опять же, эти, которые округа я назвал, и прифронтовой юг, 60-й, 59-й округ, там сейчас идет ожесточенная борьба, причем тоже на грани фола борьба. Там с одной стороны идут кандидаты, скажем, от предыдущей власти, а с другой стороны идут кандидаты там от батальонов, от представителей новой власти. И нередко они пытаются использовать батальоны как фактор какой-то, который влияет на результаты подсчета. То есть сидит комиссия, заходят вооруженные люди. Понятно, да, там никто никого, ну, угрозы расстрела, ну, это как фактор психологического давления. А батальоны это добровольческие да, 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 батальоны? Да, То есть да. они как-то влияют на подсчет голосов? Я так, они думаю, не да? влияют на подсчет голосов, но ну, как элемент психологического давления. Если, голосует, если, допустим, кандидат от батальона идет, вот, 59-й округ, Валентин Манько, это один из руководителей батальона Днепр-1, он баллотируется. Ему противостоит бывший начальник Кураховской ТЭС, там, Юрий Сашко. Но он, как он самовыдвиженец, ну понятно, что он идет от старой команды, в принципе. И вот они идут вровень, и вот фактор есть этот батальонов, хотя официально командир Батальон днепр один Юрий Береза заявлял, что все выведены с области. Но по факту люди жалуются, что какие-то вооруженные люди ходят, заходят в здание окружной комиссии и могут как бы влиять психологически, давление какое-то оказывать. Потому что, понятно, когда ходят вооруженные люди, если кто-то тебя о чем-то попросит, ты можешь ну, воспринять это по-другому, чем бы ты, если бы в спокойной мирной обстановке это все проходило. Потом округ 60, тоже где побеждает представитель Петра Порошенко, оппозиционный блок заявляет о фальсификациях массовых тоже о давлении которое оказывает ну тут знаете палка о двух концах теперь они в принципе могут стать жертвами того чем они занимались на протяжении последних там 20 лет и это ну жалости особой честно говоря ну по-человечески не вызывает хотя конечно ну на мой взгляд выборы должны проходить по букве закона и ОК Мариуполь есть там 58 57 округа на одном из округов побеждает сергей тарута бывший губернатор но это странно потому что на этом округе оппозиционный блок который победил доллар в городе своего кандидата не выставил получается это кандидат тарута кандидат оппозиционного блока но хотя он раньше позиционировался как представитель киевской власти вот и ну мой личный взгляд на мое мнение нельзя было вообще проводить эти выборы на территории донецкой области и луганской области пока не успокоится ситуация пока не будет какое-то четкого понимания где ляжет это буферная зона, какие территории будут подконтрольны. Если есть особый статус для территорий, которые оккупированы сейчас временно, пытаются ввести, да, ну понятно, что формально он как бы есть, но реально там ничего этого не будет, то такой же статус должен быть и для территорий, которые освобождены только. Потому что нельзя вот да, в нацистской Германии было проводить выборы через месяц после освобождения. Там бы победили, наверное, нацисты снова бы вошли в парламент. И... Но это, не, это неправильно, надо было какую-то политику проводить – хотя бы несколько лет иметь какую-то четкую видение государственной политики, как успокаивать ситуацию, как подавить сепаратизм, очаги, а потом уже проводить выборы. Потому что что мы видим? Мы видим частичный реванш, хотя я бы сказал плюс тех выборов, что они все-таки были конкурентны, и мы уже не видим эти 70% за партию региона в 90%. И даже победили в некоторых округах, вот как 60-й округ, когда я говорил проблемный, там судя по всему, победит все-таки кандидат от блока Петра Порошенко. В Краматорске победил кандидат, который из партии регионов, но он вышел э, как против оппозиционного блока, потому что там выставили Юрия Боярского э, от оппозиционного блока, а он пошел как бы самовыдвиженцем, там Максим Ефимов, и он победил. То есть и раньше это было тяжело, он бы был бы чепенцем, его бы властная вертикаль задавила, если бы он попытался сам. И плюс округ 50 интересный, Красноармейск, где развернулась борьба между и Геллером, Евгением, если я не ошибаюсь, и Леонидом Байсаровым тоже. Это получается, как бы на регионалов округов не хватило на всех, и поэтому там драка еще идет и между регионалами на каждом округе. И Байсаров обвиняет Геллера, что так смешно звучит, в том, что он привлекает на свою сторону добровольческие батальоны. И оказывает давление, там накануне выборов на шахте Байсарова произошел какой-то обыск, какие-то люди зашли вооруженные, он обвинил это как ну, он в этом увидел политическое давление. Я понимаю, правильно понимаю, что в целом в Донецкой области, вот в части, где проводились выборы, выбрали все равно, все равно регионалов в большинстве? В большинстве своем да, но опять же, уже нет этих, вот допустим, если брать 2012 год, 21 округ, 21 регионал. Сейчас, uh -huh. насколько, если я не ошибаюсь, 9 округов было, и в двух из них уже прямые ставленники регионалов не, не победят. Это уже плюс раз. А во-вторых, ну как, плюс э, по идее, да, мы должны абстрагироваться от политики, но сейчас вот, ну как, мое личное восприятие, что э, представители старой власти они играют на руку сепаратизму э, и поэтому, в принципе, их не должно быть в парламенте. Но это мое личное мнение, естественно, по закону они там могут быть и могут баллотироваться. Плюс стало больше плюрализма. Если мы берем, допустим, город Славянск, то там практически, да, там победили коммунисты и регионалы в основном, но если суммировать, там, допустим, результат национально-демократических сил и суммировать этих старых сил, то практически получится, ну, с небольшим перевесом победили старые. Но, опять же, какая бы картина была сейчас в Донецкой области, если бы выборы проходили так на протяжении последних 15 лет, а не так, как они проходили с монополией одной политической силы. То есть это плюс, что появляется действительно, как раньше все, накануне каждых выборов говорили, вся оппозиция, мы ломаем монополию партии регионов, мы ломаем, ее никто не поломал. Вот сейчас можно сказать, что ее поломали. Но опять же, надо было все-таки ее ломать, мне кажется, при, путем принятия какого-то закона об особом управлении этой территории, потому что ну, нельзя эти выборы было проводить. В итоге мы имеем... Э при фронтовые округа, где непонятно, что происходит, а там, где власть все-таки взяла ситуацию под контроль, там выборы прошли в целом спокойно и гораздо лучше, чем они проходили до этого. Но это еще вопрос. У нас есть сюжет про нарушения на этих выборах. Мы сейчас его посмотрим, а потом уже вернемся тогда mm -hmm. к беседе. Возможно, будут какие-то комментарии со стороны Виталия Сизова. Смотрим сюжет про нарушения на этих выборах. Комітет виборців зареєстрував 850 порушень на позачергових парламентських виборах, і це втричі менше ніж на голосуванні у 2012 році. Загалом порушення були технічні, непринципові та несуттєві. Тому комітет визнає вибори такими, що відбулись. Вибори в Україні відбулися відповідно демократичним нормам і принципам. І на сьогодні немає жодних підстав для тих чи інших спекуляцій навколо теми законності та легітимності виборів. Серед порушень зафіксовано агітацію в день тиші та безпосередньо у день голосування, часті зміни складу ДВК та ОВК, каруселі, безкоштовна доставка виборців до дільниць. Підкуп вкидання бюлетеней пачками подекуди порушувались правила проведення засідань виборчих комісій, були відсутніми на дільницях правоохоронці та чинилися перешкоджання роботі спостерігачів. Ми фіксували 6,3% дільниць, спроба незаконного голосування. Мова йде про осіб, які намагались проголосувати за третіх осіб. Але тим не менше, ці факти були встановлені, і голосування відбулося в належний спосіб. Також, наче. У відсотках дільниць ми фіксували спробу винесу виборчого бюлетеня з приміщення для голосування. Тобто, це фактично спроба організувати карусель. 90% порушень пов'язані із мажоритарною складовою. Тут варто відзначити 102-й округ, що на Кіровоградщині. Через низку порушень під час виборчої кампанії та в день голосування комітет виборців України рекомендує центральній виборчій комісії не визнавати результати виборів у цьому окрузі. Так званий виборчий округ імені Олеся Довгого. Я думаю, що це буде нормальна практика, коли найбільш проблемні округи ми будемо називати іменами тих людей, які найбільше зловживають на виборах. Мали місце Укладання соціальних угод і засвідчення наших спостерігачів за ці соціальні угоди виборці отримували винагороду. Мали місце факти підкупу, мали місце факти тиску на членів комісій, мали місце факти тиску на спостерігачів. Найскладніше спостерігачам прийшлося у Донецькій та Луганській областях. Вони зафіксували суттєві порушення у трьох виборчих округах прифронтової зони. Лідер антирейтингу округ номер 45 на Донеччині, де відкрилося лише чотири виборчі дільниці і де проголосувало лише дві тисячі громадян. На ньому, до речі, переміг екс-регіонал Єфим Звягільський. За нього проголосували лише півтори тисячі виборців, проте й цього вистачило. На двох виборчих дільниць чотирьох у нас було зафіксований факт, що коли співробітники Служби безпеки України вивели спостерігачів та членів дільничної виборчої комісії під загрозою теракту, там близько 40 хвилин були перевірки, і виборча документація залишалася без контролю. За інформацією від наших спостерігачів, це втручання мало ознаки впливу на результати волевиявлення і Ознаки вкидання виборчих бюлетенів також були в даному випадку присутні. Вкидання виборчих бюлетенів, залучення військових, мінування виборчих дільниць все це вплинуло на виборчий процес. Проте понад 85% порушень технічного характеру. Тому, на думку експертів та громадських активістів, причин для оскарження легітимності виборів немає. Анастасія Біловол соціальна країна. Я правильно разумею, что никаких перевыборов не может быть в Донецкой области на каких-то таких скандальных округах, там 45-й? Ну это надо да, ждать развития событий, и я считаю, что здесь вопрос лежит не в юридической плоскости, а вопрос в политической. Будет политическая воля, могут попробовать что-то, переиграть ситуацию, но я сомневаюсь, все хотят быстро это закончить, провести выборы, сформировать раду, коалицию, может, какую-то ритуальную жертву принесут в другом регионе, но я думаю, там в Донецке ничего такого не будет, в Донецкой области. Еще бы я хотел добавить, важный фактор этих выборов, самая низкая явка, которая была вообще в истории, насколько я помню, там порядка, ну, чуть больше 30%, это тоже игнорировать нельзя, то есть люди чувствуют отчуждение себя от политической сферы, это опасный сигнал, что, возможно, какие-то социальные протесты, возможно, ну люди не будут видеть выход из ситуации какими-то политическими методами, они будут искать выход там более радикализироваться, то есть. А у меня такое впечатление, что люди просто уже устали и, скорее всего, это будет дальше уводить их, ну как бы это сказать, в, в апатию какую-то. То есть никаких радикальных проявлений гражданской войны там и третьего Майдана, мне кажется, что ну, не будет. Это возможно, но с другой стороны мы имеем, да. Uh... допустим, северного соседа, который будет пытаться влиять на внутриполитическую ситуацию в Украине. Естественно, он будет пытаться раскачивать, а недовольство оно-то есть, и его могут попробовать канализировать как-то. Искать там, допустим, опять же, этот тезис закидывается постоянно против олигархов, против, ну, давать простые ответы на сложные вопросы. И люди могут часть определенная повестись на это, учитывая, что будет в обществе много ветеранов, будет много людей, которых обошли незаслуженно, будут пострадавшие, будут переселенцы, и беженцы какое-то социальное напряжение поэтому все это довольно серьезно это к этому надо внимательно относиться и не надеяться что оно вот рассосется само как-то люди просто как-то отстранятся и будут жить своей жизнью а про северного соседа есть такое мнение что якобы путин все-таки получил влияние на верховную раду тем что в Донецкой области выбрали снова регионалов и он какой-то частью все равно управляет там скажем верховной радой и поэтому он добился какой-то своей цели вот он хотел, вроде бы, чтобы Украина была как-то подконтрольна ему. Выборы прошли, регионалы в Верховной Раде, он какую-то часть контролирует. Как вы думаете, это ну как бы там так или не так? Ну, я думаю, что свет сошелся клином не только на партии регионов. Я Думаю, там есть как бы агенты влияния во всех фракциях каким-то способом оказывается влияние. И больше э, вот его инструмент влияния это очаг нестабильности, который создан на востоке страны, вечный вот этот какой-то нарыв, э, через который он может оказывать давление на Украину, на ее ну, угрозой войны постоянно, что если вы там ну, не согласитесь, мы э, устроим вам войнушку на востоке с применением наших войск и посмотрим, как вы будете защищаться. То есть типа воюем не мы, воюют эти ополченцы, но ну, понятно, да, там переодетые солдаты, либо они подготовят уже какую-то армию, учитывая, что на той, на той оккупированной территории очень тяжелая социальная ситуация, то есть люди будут записываться, возможно, в эти войска, чтобы банально поесть, там, поесть где-то, получить зарплату какую-то, минимальную выжить, то есть, поэтому вот это главный его инструмент влияния. Ну и, конечно, да, некоторые депутаты, через которых, потому что партия регионов, это и есть, в принципе, Донецкая Народная Республика, только, скажем так, легальная. Они, то есть Донецкая Народная Республика, Республика, что это всегда она делала то, что о чем заявляли эти регионалы там о каких-то референдумах, о федерализации, то есть они только не пошли дальше и более радикальнее. И если мы проследим развитие всего этого сепаратизма в Донецкой области, он начинался с подачи партии регионов после Майдана, и я думаю, не при поддержке, не без поддержки Российской Федерации, то есть все эти организации Донецкая Республика, анти, ну, антимайданного типа, все они четко появились в 2005 году и, вероятно, была какая-то стратегическая цель, там, они, вероятно, все эти годы выстраивали агентурную сеть какую-то, не без помощи органов местной власти в Донецкой области. У них сейчас 2 ноября в так называемой Донецкой Народной Республике и Луганской Народной Республике пройдут выборы. Как вы думаете, дадут провести эти выборы, пройдут эти выборы и к чему они приведут? Это не выборы, я бы сказал сразу, это будет что-то среднее референдума этого, то есть, я думаю, там уже определено, кто должен их победить на этих выборах и результат уже написан, это понятно, но если вы следите, они там отсеивают всех неугодных даже на стадии какой-то там, ну там Губарева не пустили на выборы, еще кого-то, коммуниста, вот я не знаю, они своих пустили, не пустили. То есть это фикция, а это будет просто какая-то симуляция, симулятор, чтобы создать видимость легитимности. Плюс после этого Путин может там их признать даже, может не признать, может э, даже вести войска туда же, как бы официально сказать, вот как по Крыму, что у, вас же, у них же особый статус, вот, вот они провели выборы и вот теперь они зовут российские войска, и вот мы заходим. Может быть, в принципе, все что угодно на этой территории. И вот по поводу партии регионов я бы еще добавил, что вот назовите хоть одного депутата из этой партии, из Донецких, кто занял четкую проукраинскую, прогосударственную позицию. Ни одного я вот не могу назвать, который бы не просто сказал, что Украина едина, а помогал бы там армии, помогал переселенцам, формировал какие-то добровольческие отряды самообороны. Ведь если мы берем Донецкую область, там местные органы власти абсолютно подконтрольны были партии регионов. Что они сделали в час, когда надо было держать ситуацию под контролем? Они самоустранились и фактически отдали города свои в руки этих бандитов, которые там нарушали закон, даже, даже если да, ты там федералист, ты пророссийский да, человек настроенный, да, но зачем отдавать город в руки откровенному криминалу, который там грабит, убивает, вспорывает животы депутатам. То есть тут явно какая-то связь есть между партией регионов, этими сепаратистами и в России. Ну, словосочетание надо было было сделать, я думаю, что сейчас уже надо думать о том, что делать, чтобы не повторить каких-то, наверное, ошибок. Вечный нарыв, как вы его назвали, мы как-то можем его устранить с территории своего государства? Есть мнение, что вот сейчас вот Верховная Рада уже избралась, вот сейчас она соберется, надо вводить военное положение на территории Донецкой и Луганской областях и весь этот вечный нарыв зачищать и уже как бы нет оправданий тому, что почему мы не вводим военное положение в двух а областях. Тогда вроде бы были выборы у нас в Верховную Раду. Не ввели. Сейчас выборы прошли. Давайте введем и все зачистим. Я не знаю, ведут-не ведут ли военное положение. Я сомневаюсь, что ведут, потому что нет политической воли вступить в открытую конфронтацию. Понятно, что ну, мы же у нас опыт есть. 24 августа, вторжение российских войск и То есть, как только стало существование этого анклава ДНР под угрозу поставлено, были напрямую введены российские войска, которые решили эту проблему. Uh -huh. То есть, есть существует вероятность, что если да, мы сконцентрируем какие-то силы, то придется воевать уже с российской армией. Мы увидим авиацию Новороссии, фронт, флот, военно-морской Новороссии, там По подобные Да, какие-то системы. Поэтому, ну, люди боятся брать на, свою, на себя политическую ответственность. Но я даже не знаю, кто бы на нее взял. Это действительно сложный вопрос. Это ну, решать, принимать решения фактически о жизни и смерти десятков тысяч солдат если воевать напрямую с Российской Федерацией, с другой стороны, да, есть да, вероятность, что, допустим, российская э, армия уже не будет напрямую вмешиваться из-за там потери. Но опять же, это все или если, если, ну, я думаю, никто не возьмет на себя ответственность такую. И учитывая состояние нашей армии, которая стоит на передовой, э, которая по-прежнему не хватает теплой одежды, не хватает оружия, и все по-прежнему идет за счет волонтеров, плюс э, высокий процент отказа там, выполнять приказы со стороны мобилизованных людей. То есть, есть добровольцы, да, которые готовы что-то делать в армии, да, но они недостаточно экипированы и, ну, давайте говорить честно, они недостаточно подготовлены массой своей. То есть, это будет как бы во многом пушечное мясо. Хотя, конечно, там есть люди, и имеющие военную подготовку. Мы имеем армию, у которой там что-то есть, но не всегда там, со стороны мобилизованных людей есть желание. Там, потому что ну, мы видим ситуацию на этих областях, что это все неоднозначно на оккупированных. Что э, поднимается вопрос, а нужны ли нам они вообще, зачем за них воевать. И там, допустим, люди не воспринимают, если определенная часть населения не воспринимает украинскую власть, то зачем идти на такие жертвы. Хотя, ну, как мое мнение, что необходимо было вопрос этот решать еще раньше. Ну опять же, ви говорили, ну надо було на увазі, ну, да, я підлагаю таких формуліров. Да, да. А Іловайськ. Да. У нас є небольшой сюжет по поводу Иловайска, і потім уже там заключительні буквально пару питання. Mm -hmm. І все на сьогоднішній с з Віталієм Сізовим. смотрим репортаж про Іловайськ. Трагедія під Іловайськом сталася через проблеми в організації оборони країни, де зорганізовані військові дії та помилкові кадрові рішення. Такі ключові причини, що призвели до Іловайської трагедії. Оборона организована в режиме АТО, а не в режиме военного положения в отдельных регионах страны. Потому что это и проблемы, связанные с передачей тяжелого вооружения участникам, это и проблемы, связанные с ответственностью и вообще со всей вот архитектурой военной машины. Потому что армия и оборона, она построена на четкой взаимосвязи, на четкой ответственности, на четких командах. За звітом тимчасової слідчої комісії, які підписали 8 з 11 членів комісії, до трагедії під Оловайськом призвели також неадекватні дії міністра оборони Валерія Гелетея та начальника генштабу збройних сил Віктора Муженка. За словами Андрія Сенченка, міністр оборони мав можливість вплинути на вирішення ситуації в Оловайську, оскільки ще 23 серпня володів інформацією про небезпеку в місті. Зокрема, у той час, як в Києві відзначали день незалежності, 100 одиниць бойової техніки на великій швидкості перетинали українсько росій Ійський кордон, але не зробив цього. Це за участю глави держави. Почесна варта демонструє велич і могутність збройних сил. За даними тимчасової слідчої комісії, загальна кількість жертв Ловайську може сягнути до тисячі чоловік. Групування починала з чотирьох тисяч і закончилась в критичний момент. Тим, що там було 300 чоловік, із яких, вибачте, 3400 вивели рішенням начальника Генштабу і начальника штабу антитерористичної операції Розсували в вразний углів за місяць. Доки тривають розслідування. Віктор Муженко продовжує очолювати генштаб, а Валерій Гелетей отримав від президента нову посаду голови управління державної охорони. Сам же Гелетей не пов'язує свою відставку з Іловайською справою і говорить про ефективність дій української армії. Після кожної бойової праці треба робити висновок. Саме такий, скільки втрат понесли, понесли, понесли противник і що стало причиною того, що все-таки ми зупинили російську агресію на території України. І зупинили не тільки під Іловайськом. В першу чергу зупинили, першу чергу зупинили під Луганськом. Голова ТСК Андрій Сенченко каже, що робота продовжиться до останнього дня каденції цього парламенту. А потім закликає народних депутатів нового скликання розібратися в обставинах жахливої трагедії під Іловайськом. Лана Майковська, Тарас Біловол, соціальна країна. К нам приходили бойцы, которые были под Иловайском, которые вышли из этого котла. Они говорят, что создается такое впечатление, что нас специально туда, вот под этот Иловайск, как бы вот направили все добровольческие батальоны, настроены патриотически для того, чтобы их языком, выражаясь, слить. Uh -huh. Какое у вас, ну, какое впечатление или какое мнение по поводу Иловайской трагедии? Ну, я... мое мнение, что ну, я не думаю, что кто-то кого-то хотел сливать, там, и... потому что я не думаю, что все-таки, ну. У нас почему-то в Украине принято там говорить, что кто-то кого-то сливает, постоянно искать виновных. Может, просто виновно обычное разгильдяйство, просто некомпетентность, а не какая-то злой умысел, либо там, возможно, мы же ну, слышали разные версии, возможно, кто-то хотел быстро повесить флаг на этом городе читаться, отчитаться, что вот взятие города. Возможно, какие-то другие вопросы, но я не думаю, что это было какая-то специально, чтобы уничтожить эти батальоны. Ну и вообще у нас Незаслуженно, как бы, немного армия в стороне, оказывается. Хотя, в принципе, воюет в основном она, в принципе. Ну, и по численности, и по вооружениям во всех, ну, с наиболее серьезных операциях обычно это там какие-то спецназовцы армейские, либо это десантники. Дело в том, что они, эта структура такая у нас еще кондовая, советская. Они не очень понимают, зачем ну, как общаться с прессой, с общественностью. Поэтому эта структура закрытая. Мы просто многого не знаем о том, как действовали вооруженные силы, о ситуации. Они, ну, у них будет приказ, они могут рассказать. Нет приказа, они даже снимать себя не разрешают. То есть добровольческие батальоны, они на виду всегда там ну, прозрачные, можно журналистам можно приехать и ходить там где угодно, снимать, там чуть ли не в окоп залазить на передовую. В армии так, в армейские структуры никогда так не попадешь. Поэтому у нас, с одной стороны, у нас добровольческих батальонов мнение представлено полностью, от армии мы ничего не получаем, хотя вопрос, конечно, командования не, некомпетентного, безусловно, надо поднимать и расследовать эту трагедию, чтобы наказать виновных, найти их и хотя бы устранить причины, которые привели к этому гибели людей. Виталий Сизов, громадське телебачення Донеччина, був сьогодні у нас у студії. Дякуємо, що завітали до нас. Заходьте ще і розповідайте всі новини з Донбасу вже з перших уст. Дякую. Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.